Как ты могла? Как мы можем? Мы действительно собираемся это остановить, Рарити. И мы знаем, что это единственный способ. Эпплджек. У нас нет никакого оружия, и я не обучена боевой магии. Я бы все равно не смогла ничего сделать. Это должна быть ты, Эпплджек. Так что, пожалуйста, просто сделай это быстро, пожалуйста.